Здравствуйте, ребята. Вот видели, какой ветер. Вот, и такой сильный, уже третий или четвертый день дует. Вот, и вон, видите, орехи висят. Но орехов еще много висит, еще много. Вот, и прям сыпется, ветер их бьет, отбивает, и прям идешь, они бум-бум-бум. Вот, но вчера еще сильнее было, а сегодня уже поменьше. Вот, а вчера побольше сыпались. Ну ничего, сейчас мы вот разожгли мангальчик, вон, видите, ждем гостей ждем. Вот, и сначала их угостим чем-нибудь вкусненьким с мангала. Вот, а потом пригласим их к работе. Вот, в общем, как-то мы так вот попробуем сделать так, чтобы они помогли нам орехи собрать. Вот, видите, сколько орехов. Тут везде валяется, по дорожке идешь, прям как этот самый. Ну, пускай еще ветер еще отбивает, еще они вон сыпятся, вот они, видите, висят орешки. Так что побольше пускай будет, потом нужно собирать. А всем приятного аппетита, кто жарит шашлыки. Ой, покатился, вот только что вот этот упал орех. О, слышали? Как только дунет ветер, так они летят. О, видите, еще сколько. Ладно, ребята. Благодарим всех за внимание. Желаем крепкого здоровья, приятного аппетита, удачи всем. До свидания. Хороших урожаев орехов.